Ну вот, ребята, как все говорят, вырвались на охоту наконец-то. Перешли речку, на экшн-камеру поснимал там, как веслом я переходил. Сейчас остановился, чуть-чуть передохну. Ну, я возле села еще, буквально за речкой. Сегодня иду на охоту, охота будет на уток, и если попадет, тоже и не побрезгуем и гуся. Идем с ночевкой. Сегодня, ну, чуть-чуть я опоздал, конечно, с охотой. Это явно опоздал. Но все равно сходим, посмотрим, что там. Может, и уже вода ушла с болота там. Не знаю. Надо сходить. Все равно я с ночевкой там буду сегодня сидеть всю ночь. Сейчас будет вечерняя зорька, потом ночью пересидим и утренняя зорька. Если воды нету, значит все. Охоты больше не будет. Мощный ветер сегодня. Северный ветер. Сейчас идти, в принципе, нормально будет там по дороге. Ветрено и не так будем сильно потеть. Взял двухстволку. ИЖ-58 есть какой-то. И еще куртку. Вот такая ноша у меня. Вот перекресток, где последний поход я выходил вот по этой дороге. На эту переходил, вон туда дальше пошел. С собаками когда гулял. И остановился где-то, да, кто-то тут, видно, из мелкашки стреляли, пристреливались. Да. Не знаю, с какого расстояния они стреляли, но попадание есть. Идем потихоньку, но, блин, ветер гудит, конечно, сегодня очень сильно. Штормит прям. Не попал, видно, в кадр. 6 штук утки прилетели. На шилохвости были. Вот, вон они, вон. Подожди, блин. В камеру не вижу. Или свиязи. Может, даже может свиязи. Вон. Кружат туда-сюда, летают. 6 штук. Хорошее начало хоть. Видим, что какая-то живая цель летает. Тут уже шалаши начинаются у людей. И мой первый шалаш там тоже. Вон он, как все залито тут. В шалаше никого нету. Вон там непонятно, на что похоже чучела. Я не знаю, на что похоже. Ни на утку, ни на гуся. 2 профиля стоит там. Там тоже чучела на моем шалаше. Там. Вон мой шалаш, первый шалаш. Из досок. Все закрыто, маскировали. Там чучела какие-то тоже стоят. Слишком яркие, походу. Но непонятного цвета. Короче, охотники, видно, еще ходят на болото. Да, и вода есть. Лягушки еще не квакают. Первый признак.
Если заканчивается охота, это начинает квакать лягушки. Все, значит, надо сворачиваться. Вот так стекает через дорогу вся вода. Поэтому не раз я говорил, что быстро сохнет болото. Буквально за несколько дней может эта вода уйти. Ладно, мы пойдем на свой шалаш. Не знаю, как там, какие ситуация, обстоятельства. Потому что там низина и может тоже уже лишней воды нету. Но какая-то должна быть. Все равно охота сегодня будет, но такой воды, наверное, уже нету. Опаздываем с охотой в этом году что-то. Вот такой мост. О, как вода уходит. Не было бы таких мостов, вода бы еще больше держалась. Буквально 25 метров от меня 2 чирка выскочило. Они-то точно еще сегодня гости к нам прилетят. Вот тут они сидели. Фу, блин. Спотел, блин. Ужасно. Кулики. Кулики свистят. Он где-то отлетает. На камеру поймать не могу. Может и видно, но... А, вон он. Наконец-то увидел. О, летает. Но я как... Меня предупредили, что их стрелять тоже нельзя вроде. И непонятно, что там. Можно, не можно сейчас, блин. Но и лично я не раз пробовал мясо у кулика, и мне он не понравился. Как-то вот чуть-чуть сладковатый, похоже вот на такое. Ну, какая-то лужа еще есть. Мы уже скоро будем на своем шалаше. Ну вот. Все, мы на месте. Чучела на месте. И гуси, и лебеди. Вот такая лужа. Если бы не скосил, и этого воды не было бы. Но чем богаты. Просто я опоздал хотя бы на 3 дня раньше. И охота более-менее там. Лужа большая была, воды больше было. А сейчас вода уходит. Ну, пару дней еще можно здесь капитально поохотиться. Была бы утка, перелет хороший. Ну, посмотрим, как все будет. Сейчас я перекурю, чай попью. И буду заниматься маскировать шалаш. Маскировать шалаши. Чучела поставлю. Этого хлама у меня 25 штук. Везде уже все простреляно. Вон. Каждая чучела. Не 1 год я с ними охочусь. Они хорошо работают. Эти бездельники. Всю зиму отдыхали тут у меня. Сейчас будем. Ставим. Ветрище сильные. Сильный ветер. И хороший ветер. Восточный. Северо-восточный даже. Знаете, что надо сделать вот так. Ставим. Потому что ветер оттуда мощно бьет. И всю ночь будем тут сидеть. Город.
стреляют нигде, еще и не слышал ни одного выстрела. Термос с чаем. Проблем нету. Если чай закончится, я взял банку и пить чай. Ветер. Фигово дело. С хлебом в чай. Чуть подостыл. Ел плотно дома. Вот. Где-то часик, ну больше часа, наверное, я пока переходил там речку, пока шел не спеша сюда, ну где-то 1,5 часа у меня ушло. Аппетит уже снова проявился. Можно, конечно, занять свой первый шалаш, но там у меня арендовались его в этом году, и все равно там по соседству недалеко, буквально там за 100 метров уже следующий охотник, потом следующий охотник. А я люблю свободу. Вообще я люблю свободу, чтобы рядом никого не было. Вот поэтому стреляют на Лымве. Это там река Лымва, там слышно моторка. А у меня ружье вон в чехле еще. Самодельный чехол. Из брезента сшил. И еще не вытаскивала. А надо бы, потому что в любой момент могут гуси там перелететь там. Сейчас потому что вечер, и на вечерней зорьке они кормятся, там туда-сюда летают, если есть они. Но утром сегодня еще было. Патроны, все подряд стреляю, без разницы, что попадает. Вот в данный момент у нас тройка, самозарядка. Я не выбираю что-то там, то кучнее, то кучнее. Что попало, то и стреляю. Постараюсь, конечно, 5-м номером на уток, потому что 20-й калибр у меня, и заряд дроби там вообще, ну, минимум, очень мало. Это у 12-го там полкилограмма, 32 грамма или сколько там, 32, наверное, грамма. Все, зарядил на предохранителе. Будем ждать гусей. 3-м номером можно и гуся подбить, можно и утку. Будем ждать. Чай я попил, там косачи атакуют. Сейчас буду устанавливать чучела. Уже солнце садится.
ребята. Я уже маскировался, замаскировался. Сижу. Солнце уже село, вон как за горизонт ушло. Все красиво, все идет своим чередом, своей чередой. Поставил чучела, вот мы видим, здесь вот такой ряд чучела поставил. И там еще. Если утки будут, они будут садиться именно на середину. И тут еще, ну, гусиные чучела. Что у меня тут лежат? Ничего страшного, пусть там побудут. Пока тишина, нигде ни выстрела, ничего, ни перелетов, ни криков утиных, ни гусиных, ничего, пока полный штиль, только ветер. Будем надеяться, что утихнет хоть немножко, потому что именно вот отсюда идет, а у меня тут дверь. И неприятно сидеть. Ладно, будем ждать. Посидим. Вроде все. И тут еще 2 чучела у меня. Короче, сидим в засаде. Ждем. Куда-то рядом подсел кулик. А, вон он. Он взлетел. О, буквально там 15 метров от меня. Присядет. Кулики кружат вокруг меня, а уток пока вообще не было. 2 выстрела он где-то там далеко слышал, и все. Полный штиль. Так, время сейчас 20 часов 27 минут. Ветер никак не может успокоиться, там все лес гудит. Порывы тоже тут мощные. Сейчас более-менее как хоть стих. Но все равно, наверное, всю ночь будет шуметь лес. Ребят, первые чирки садились вон на самой окраине, прям на середине. Слышал я, как они свистели вон там так. Ну, приньки, как сказать, блядь, такие чирки-свистунки были. Я в ту сторону смотрел, а они, блин, вот отсюда подлетели и сразу сели. Я так стою. Уже хотел прицелиться, и взлет, все. Ничего не успел сделать. Первая движуха такая небольшая. 4 чирка в гости к нам подлетали. И там вроде как один свияз еще один раз свистанул. Ну так мне послышалось, может и нет. Лягушки квакают уже вовсю. Это первый признак того, что уже весна, уже чуть-чуть потепление такое уже чувствуется. Хотя ветер холодный. Не скажу, что мне сейчас тепло и уютно тут стоять. Бывает такой теплый ветер, вот именно теплый. Дождю, вот теплые дожди бывают. Все бывает. А сейчас в данный момент все прохладно еще. Чуть-чуть более-менее хоть немножко успокоился ветер. Но все равно как-то вот, видно, что болото пустое, неактивное сейчас в данный момент. Если утки вот именно вот здесь отдыхают, кормежка у них, они из одного места на другое место они летают. Перелеты туда-сюда, стрельба. Видно пока здесь,
Ну, штучные экземплярчики, наверное, сидят еще такие. Но мало, очень мало уток. Как мужики говорят, 5, ну, по рассказам, я думаю, 5 число. Вот хороший перелет был. А сейчас до 14-15 числа таких перелетов мощных сейчас не будет. Там уже черники пойдут. Эти турунчажи, как же чернить, наверное. Чернить хохлатая или как там. А сейчас вот уже речные утки. Основная масса уже все. Основная масса уже пошла, улетела. Пролетели вообще. Ребят, вот мой манок. Вот мой манок, который я покупал в Алиэкспрессе. Сейчас приманил, и подлетели 2 утки. Метров 70, наверное. Ну не вижу, не знаю, куда они подсели. Четко как они приземлились. Сейчас попробую еще поманить. Так. Так себе маню. Ну интересно все равно. Не знаю, как там со стороны. Похож, нет, на крик утки. Вы там напишите в комментариях, как работает манок. Тоже надо уметь манить. Вон чирок. Отозвался чирок. Где-то близко уже. Когда снимаешь, как обычно, никого.
камеру выключаешь и начинаются какие-то моменты. Тирки бегают. Вон там сидит еще один. Стрелять мушкой не видно. Вон там он. Один. Сейчас не вижу. О, слышите? Там где-то. Не вижу. Затаился. Вон там кричит еще тирок. Одни тирки. Тут тоже сидит, я его не вижу. Никак поймать на камеру тоже не могу. Свия еще. Широконоска. Все ассорти. Вон там еще. Вон. Если сюда сядут, конечно, видно. Но они садятся на траву, где вот трава, и трудно их заметить. Хотя вот тут где-то он сидит. Никак найти невозможно.